Днями стартував наймасштабніший трофі-трейд в Україні. Цього року учасники підкорюють нові траси українського полісся. Про те, як відбуваються ці змагання, найсвіжіша інформація. Далі у сюжеті. Побіді ближе тот. Говорять гонщики, хто стартує першим в украина трофії. этот принцип не срабатывает. Украина-трофі трофія это 1300 километров отборного бездорожья, которое начинается в лісах під Києвом. Здесь колыбель славянской цивилизации. Проезжая по украинскому Полесью, может показаться, что здесь мало что изменилось за тысячу лет. Во всяком случае, дороги не стали лучше. Главное не увлечься скоростью на открытом пространстве. За ним болото, а это настоящая ловушка для экипажей. Контрольные точки, которые необходимо взять, расставлены так, что напрямую к ним не доберешься. Едешь, уперся в речку, то в болото, то в непроходимый лес, поэтому приходится Такими тропами какими-то, не знаю. Точки могут быть спрятаны в самых неожиданных местах. Взятие контрольной точки происходит следующим образом. Одна рука на номер точки, другая на автомобиль. И нужно успеть сделать фотографию до тех пор, пока машина основательно не зарылась в выл. Для лидеров категории квадроциклов брать точки по самой руль в воде дело привычное. Неподготовленный автомобиль в таких условиях оказывается бесполезным. Для ребят на Ниве под номером 129 контрольные точки оказались недостижимой мечтой. Точки, ну, берем сухие, потому что выехали без лебедки, не ожидали такого. Внедорожник Интера оказался слишком тяжелым для форсирования рек и болот. Вдобавок отказала лебедка. Мы сумели выбраться на берег только благодаря помощи соперников и организаторов. Мне вот что нравится именно на этом этапе, что здесь очень хорошая, конечно, подготовка. Здесь чувствуются вложены хорошие средства, хороший пиар, все здорово. А накануне драйва автогонки поздравить спортсменов Украина решил Александр Шавковский, легенда украинского футбола. Шавковский уверен, что у автоспорта и футбола много общего. Скорость, напряжение, ответственность, концентрация. Быстрое принятие решений в кратчайшие секунды единственно верно. Это матч, который так и не состоялся на Евро-2012. Но гонщики решили исправить ситуацию. Россия встречается с Украиной. Ну, пока с игрой не ладится просто. Честно, первый раз играем таким составом. Больше автомобилисты привыкли ездить, а не играть в футбол. Футбольные мячи с автографами вратаря сборной Украины джиперы решили подарить Овруческой детской спортивной школе. Те, кто финишировал первым в Овруче, отправились в гости к юным футболистам. Пять мячей специально для вас. И, как говорится, здоровым теле здоровый дух. Хорошо, желаем вам заниматься спортом и быть здоровыми. Утром снова старт. Сейчас, когда вы смотрите эти кадры, на трассе уже продолжается борьба.